Наступили майские праздники. Мы с Машей решили выйти прогуляться. Черное и белое. Черное и белое, да. Мне сегодня все отговаривали, не надевай, не надевай, но мне очень нравится мой аутфит. Решили прогуляться по Москве, по центру. Тут много людей. Ну ладно. Зато тепло и хорошо. Да, Маш? Да, Надь. Пока тепло. Пока тепло, Маша мне Потом у меня сказала... есть куртка, а у Нади ее нет. Маша сказала, возьми теплое что-то. Я говорю, вы чего, прикалываетесь? 23 градуса на дворе. Сейчас супер. Я соскучилась. Мы сейчас на Красной площади. Я думала, ты фотографируешь. И включили иностранную музыку. Это вот, значит, наша страна движется в правильном направлении. Сейчас пойдешь. Сейчас поищем какой-нибудь ресторанчик. Ням-ням. Trying to find a meaning of the things you dare to say. So sad. Oh, never thought that love can see it. I'm a prisoner of the game. Love, hey. Every time you keep me waiting till you find a way. Oh, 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 oh. Сегодня с Машей, с нашей аргентинской подружкой плывем на яхте Рэдисон. Тут очень мило, тут так классно. Для меня это первый раз, потому что я только смотрела на Рэдисон издалека. А сегодня я наконец-то на нем плыву. They afraid of something good. Oh, true. But my guilty conscience kills me like a raging ocean. Making long distance, I escape from my emotions. Приехала в академию, у нас сейчас идут обзорные лекции целую неделю перед госэкзаменом по специальности. Сегодня последний день, я запарилась. На все около. Сейчас бегу, я опять опаздываю, ну ладно. Ничего страшного, это стандартно, зато кофе надо взять. Мы сейчас идем по стройке, он строится новый корпус, очень красивый, но очень мы красивый. Как раз в это время выпускаемся, да. И всех этих нововведений мы не побываем. Да. Ну, кто-то побывает, кто-то не побывает. Сашу укусил испанец, он болтает на испанском. Сегодня пятница. Мы с Машей пришли в Дом музыки на концерт «Музыка слух». Освещение мероприятия. И в этом спектакле участвует наш любимый актер Даниил Страхов. Вот меня поманить можно легко Даниилом. Здравствуй, месяц май. Ну, знаете, так хорошо. Через 2 недели уже лето будет. Так, свежо просто. Свежо. Только что вышла с массажа. Потрясающе мне сделали. У меня спина вся там горит. Если кому нужно узнать, если кто хочет пойти на массаж, спрашивайте. Я вам скажу, просто потрясающий мастер. Я уже хожу ну, несколько раз, и мне очень нравится. Всем посоветую. Вот. Если нужно, узнавайте.
Сейчас иду домой, потом вечерком я встречусь с Алиной. А сейчас я прогуливаюсь. Здесь очень классный район такой, рядом парк. Мне очень нравится. Я вот всегда иду здесь и не слушаю музыку. Вот слушаю, как машины проезжают, и смотрю на лес. Я встретилась с Алиночкой. Пришли погулять в парк Горького. Погода наладилась. Вот только позавчера был снег и слякоть. Сейчас уже тепло. Хорошо. Засели на лавочку, потому что уже нагулялись. Вообще я люблю такие моменты, мне безумно нравится гулять по парку. Все расцвело, погода потрясающая. Сейчас скоро пойдем пить кофе, да? Балуемся со снэпчатом. Мне Алина показала, как им пользоваться. Вот такие мы милашные вышли. В жизни мы такие же. Весна, наверное, наступила. В мае? В конце. Но мне сказали, что лето будет холодное. 20 градусов.